Глава 67. Селень резко вскинул голову. Исключено. Затем повторил еще раз, твердо и категорично: так поступить ни в коем случае нельзя. Советник кивнул. Я знал, что ты ответишь так. Поэтому мы всерьез обдумываем второй способ. Селень со всей серьезностью произнес: прошу, говорите. Второй способ заключается в том, что ваше высочество, наследный принц, добровольно раскается перед всеми жителями государства Синьлэ, попросит у небес снисхождения, а затем проведет месяц в медитации лицом к стене. Селянь непринужденно ответил: это неприемлемо. Советник так и застыл, затем добавил: но ведь это не означает, что тебе на самом деле придется сидеть лицом к стене и медитировать, достаточно просто сделать вид. Кахаем, он вдруг вспомнил, что все-таки находится перед божественной статуей императора Шинью, и тут же заговорил по-другому: достаточно просто проявить убедительную искренность, и все. Селень все так же ответил: неприемлемо. По какой причине, советник, сегодня я спускался с горы, и знаете, что я увидел? Простых жителей столицы, которые не только не обвинили меня в происшествии во время торжества, но даже наоборот, высказали немалое одобрение. Это доказывает, что народ моего государства считает мой выбор спасти ребенка верным. А если сделать так, как вы говорите, а именно, принять наказание за праведный поступок, будто за ошибку, что тогда подумают люди? Это ведь все равно, что сказать им: спасение человеческой жизни, мало того, что не ценнее строительства семиярусной пагоды, но за него еще и придется нести наказание. В таком случае, как они будут мыслить, как станут поступать впредь, в действительности совершенно не имеет значения, правильный ли это поступок. Сейчас ты должен выбрать из двух путей один. В жизни невозможно и накормить волков, и сохранить всех овец. Наказание понесет либо тот ребенок, либо ты. Правильный ли поступок имеет огромное значение. Если непременно нужно сделать выбор, я выбираю третий путь. Советник растер точку между бровей. Послушай. Ваше Высочество, прости меня за прямоту, но какое тебе дело до того, что они подумают и как помыслят? Сегодня они думают одно, завтра другое. Тебе нет нужды упрямиться из-за подобных мелочей. Поверь мне, люди будут делать то, что должны делать, даже когда ты принесешь покаяние. Никого не тронет твой поступок, и никто не воспримет тебя в качестве примера для подражания. Лучше мы осмотрительно задобрим тех, кто наверху, это намного важнее. Спустя пару минут молчания Селянь ответил: советник, честно говоря, с тех самых пор, как я поступил в ученики монастыря Хуанси, чем больше я постигаю, тем больше размышляю, и уже давно вынашиваю одну мысль, которую до сих пор не решался озвучить. Какую мысль? Мы так рьяно почитаем и поклоняемся божествам, но верный ли это путь? Советник на мгновение потерял дар речи, а после спросил: если мы перестанем поклоняться божествам, прикажешь нам северо-западным ветром питаться? Или, может, ваше высочество, наследный принц, считает, что мириады мириадов верующих, что поклонялись богам сотни, тысячи лет, ошиблись в своей вере? Селень покачал головой, подумал с минуту и ответил: верующие, разумеется, не ошиблись. Но ученик считает, что в поклонении нет нужды. Он поднял голову, глядя на сверкающую золотом грандиозную и блестящую статую императора Шинью, и произнес: человек, возносясь, становится божеством. Божество для человека — суть предшественник, достойный восхищения, также учитель, ведущий за собой, и путеводный светоч. Но не хозяин. Мы можем быть благодарны ему, можем восхищаться им, но вовсе не возводить в культ. Также в случае с шествием на праздники фонарей, я считаю, что правильное отношение — это благодарность и взаимная радость, но не страх, не заискивание, не благоговейная осмотрительность, и уж точно не признание себя его рабами. Советник стоял и спокойно слушал, а вот троим его помощникам явно стало неуютно, они то и дело озирались по сторонам. Селянь продолжал: произошла трагическая случайность, ничего поделать нельзя. Я готов возжечь и преподнести богам 1000 лампад, готов озарить светом долгую ночь, и даже и с лисом сгорю, как мотылек, в огне, моего сердца не коснется страх.
Но я не желаю склонить голову в покаянии за совершенное благое дело. Медитировать, сидя лицом к стене. Но в чем моя вина? И в чем вина других людей? Это похоже на то, как вместо свершившего зло Цзэжуна был наказан Фэн Синь, который как раз стремился проучить злодея. Что же это за справедливость такая? Если небеса все видят, они ни за что не обрушат на меня свой гнев. Советник посмотрел куда-то в сторону и спросил: «В таком случае, ваше высочество, позволь спросить, что если небеса все-таки обрушат свой гнев? Станешь ли ты тогда просить прощения, если это действительно случится? В таком случае небеса будут неправы, а я прав. И я выступлю против небес, и буду стоять на своем до конца». От таких слов выражение лица советника чуть изменилось, он усмехнулся: «Ваше высочество, твои речи наполнены немалой смелостью». Трое помощников разом посмотрели на советника, однако все же промолчали. И в этот же момент снаружи храма вдруг послышался шум тревоги, будто зазвенели множество колоколов. На этот раз 4 наставников наконец не смогли сохранить спокойствие. Они одновременно бросились во внутренние покои храма, перегоняя друг друга. Селянь поспешил за ними. Они прошли через несколько строений за храмом Шинью и оказались перед черным как смоль восьмиугольным зданием. Врата этого черного дворца были распахнуты, и из них наружу со свистом летели бесчисленные сгустки серого дыма. Советник в ужасе закричал: «Где Чжуань? Куда он провалился? Что здесь творится?» К ним подбежали несколько монахов, охранявших врата, главным среди которых оказался тот самый Шисюн по фамилии Чжу. Он ответствовал: «Советник, я здесь. Я и сам не понимаю, что произошло». Врата были накрепко заперты и вдруг отворились. Советник, схватившись за волосы, закричал: «Сейчас же несите новые сосуды запечатывания духов». Селень сразу бросился во дворец. Повсюду внутри черного дворца в живописном беспорядке располагались разные по размеру стеллажи из сандалового дерева, заставленные глиняными кувшинами, фарфоровыми вазами и нефритовыми шкатулками всех цветов и форм. Ранее сосуды послушно покоились на стеллажах, плотно закрытые красными пробками, запечатанные и исписанными киноварью желтыми талисманами. Теперь же часть сосудов оказалась разбита, остальные продолжали сами по себе падать с полок, а те, что не падали, ходили ходуном. В каждом из таких сосудов запечатывания духов держали нечисть, что когда-то бесчинствовала в мире. Черные дворцы, подобные этому, устанавливались позади каждого божественного храма на горе Тайцан, чтобы при помощи чистой священной ци подавлять тьму. Неизвестно, что здесь произошло, но духи внезапно восстали и бросились на утёк. Не успеть, с этим криком Селянь ногой захлопнул врата. Железные замки, что висели на них, оказались разломаны злобными духами, когда те прорвались наружу. Принц выхватил меч и кончиком лезвия изобразил в воздухе несколько иероглифов, затем вонзил клинок в землю. Он привез с собой на гору более 200 мечей и почти каждый день носил при себе разные. Каждый такой клинок являлся уникальным славным оружием. Когда меч вонзился в землю, ворота наглухо запечатались, только слышались гневные вопли злобных духов, что бились и метались внутри черного дворца. Покинув чертоги дворца, принц поднял голову и увидел, что над каждым пиком, за каждым божественным храмом сгущаются черные тучи. Злобные духи ринулись в небо и черными клубами густого дыма полетели в определенном направлении. Чжуань воскликнул: «Что там такое? Почему они летят туда?» Советник забранился: «Тебе что, голову стряхнуло? Там находится дворец Синьлэ». Будто оседлав ветер, в мгновение ока все прибежали на пик Синьлэ. Черные клубы дыма, что вылетели из бесчисленных храмов, с бесчисленных пиков горы Тайцан, тоже стеклись сюда и теперь сформировали огромную воронку над пиком, будто созданную из туч. Советник то и дело вопил: «Что происходит в твоем дворце? Всю запечатанную нечисть притягивает сюда. Что ты туда принес?» Селянь и сам растерялся. «Ничего. Только что». Селянь внезапно вспомнил: тот мальчик, Чжу Шисюн, закричал: «Советник, беда!» В покоях его высочества начался пожар, и действительно,
Один из углов дворца Синьле занялся пламенем, сияние которого взметнулось к небесам, озаряя красным чернеющие над дворцом тучи. Но вдали, у подножия горы в столице, еще бодрствующий простой люд, увидев такую картину и ничего не зная о случившейся беде, радостно тянул соседей посмотреть на чудо, Го. Великие божества на горе бессмертных творят магию, как красиво, на пике Синьле все тут же бросились к дворцу. Селянь не держал при себе слишком много прислуги, поэтому пожар тушили уже прибежавшие из других мест монахи, таская воду из колодцев. Не увидев среди них своих спутников, принц бросился во дворец. Злобные духи со всей горы Тайцан слетелись сюда, внутри все было черным-черно, протяни руку, и не увидишь пальцев. Селянь едва смог различить два силуэта в центре зала и закричал: «Фэн Синь!». Му Цин, двое юношей создали защитный круг и с огромным трудом удерживали его, не давая темным духам подобраться к себе. В ответ, как и ожидал принц, послышался голос Фэн Синя: «Ваше Высочество! Не входи сюда! Этот ребенок слишком странный, твари летят именно к нему». Селянь только сейчас заметил, что за двумя юношами виднеется еще одна маленькая черная фигурка, которая будто бы сидит на коленях и держится руками за голову. Ребенок закричал: «Это не я!». Оценив ситуацию, Селянь воскликнул: «Хватит удерживать круг, разорвите его!». Му Цин в ответ крикнул: «Нельзя! Если разорвем круг, эти твари взбесятся, нам нужно найти среди них самую». Но Селянь перебил его: «Не страшно. Отпускайте». Сейчас Му Цин стиснул зубы, и они одновременно с Фэн Синем опустили руки. Вышло, как он и сказал, злобные духи, лишившись сдерживающей силы, все как один принялись визжать, словно взбесились, однако в следующий миг Селянь протянул руку и с молниеносной скоростью выхватил струйку черного дыма из этого хаоса. Совершенно не глядя, просто голыми руками схватил и крепко сжал в ладони. И стоило ему поймать ее, как остальные беснующиеся беглые духи во дворце Синьлэ явно замедлились. Все, кто находился снаружи дворца, одобрительно закивали. Когда большое количество злобных духов находились в состоянии хаоса, собираясь в одном месте, они инстинктивно следовали за самым сильным среди них. Стоит лишь поймать его, и остальные, лишившись предводителя, на некоторое время потеряют ориентир. Только что Селянь с первого взгляда разглядел самого сильного духа, схватил его и, не оставляя тому ни единого шанса, с силой сжал в ладони, так что дух рассеялся без следа. После этого четверо наставников, взмахнув широкими рукавами, воскликнули: «Все на место!». Полчища злобных духов, потеряв своего лидера, покружились немного во дворце Синьлэ, похожие на безголовых мух, и, наконец, беспомощно подчинились, нехотя вернулись в хранилище Цинькунь, спрятанное в рукавах у каждого из наставников. Несколько десятков монахов тушили оставшиеся очаги пламени, густой черный дым во дворце постепенно рассеялся, и Селянь смог разглядеть всех троих, кто там находился. Фэн Синь и Му Цин стояли на одном колене, пока еще не пришедшие в себя. А ребенок за их спинами по-прежнему сидел, схватившись за голову, не произнося ни слова. Когда наставники вошли в зал и увидели эту картину, то сразу задали вопрос: откуда здесь взялся ребенок? Фэн Синь сказал, что духи прилетели из-за него. Что все это значит, Селянь ответил: это тот самый ребенок, который упал с городской стены во время шествия на празднике фонарей. Наставники так и вздохнули с удивлением. Советник спросил: «Зачем ты привел его?» Селянь покачал головой. Сейчас не было времени все им объяснять. Принц обратился к Фэн Синю, что он сделал такого, что привлекло всех злобных духов из черных дворцов. Фэн Синь, все еще со сломанной рукой, подвешенной на повязке, поднялся и ответил: «Я и сам не знаю, что он сделал». Но едва он взошел на пик и оказался во дворце Синьлэ, прошло совсем немного времени, как сюда вдруг начали слетаться полчища этих черных тварей со всех пиков. Они ворвались во дворец, стали виться вокруг него, их становилось все больше и больше, мы даже из дворца выйти не могли. Селянь оглядел подпаленные до черноты колонны и стены дворца Синьлэ. А почему начался пожар? Му Цин, лицо которого целиком покрывала сажа, ответил: выйти мы не могли, пришлось нарисовать защитное поле и оставаться в нем.
Духи опрокинули свечи, от которых загорелись занавески. Хотели выкурить нас из круга. Фэн Синь добавил: «Хорошо, что ваше высочество успел вовремя и быстро схватил самого вредного среди них. Иначе еще немного, и мы бы сгорели здесь все вместе». Послушав его, Му Цин закрыл глаза и чуть опустил голову. А наставники тем временем уже окружили мальчика, внимательно его осматривая. Селянь спросил: «Советник, с ребенком что-то не в порядке, и если с мальчиком в самом деле непорядок, к примеру, в него вселилась темная тварь, Селянь разглядел бы это с самого начала». За годы тренировок в монастыре Хуанцзи он натренировал зрение как раз для этого, редко какая нечисть могла укрыться от его взора. Однако в ребенке он ничего подобного не увидел. Советник покачал головой, должно быть, не разглядел тоже, и потому обратился к малышу: «Назови гороскоп своего рождения». Хунхунэр, кажется, относился ко всем вокруг весьма настороженно, даже враждебно. Он лишь смотрел на советника, но ничего не говорил. Селянь мягко попросил его: «Можешь ответить, советник хочет предсказать твою судьбу, он делает это из добрых намерений». Стоило принцу попросить, и Хунхунэр немедля назвал 8 знаков своего гороскопа рождения. Советник нахмурился и стал перебирать пальцами, высчитывая судьбу. Остальные, посмотрев на него, начали о чем-то тихо переговариваться, лица их становились все серьезнее. И Селянь, глядя на них, тоже насторожился. Несмотря на то, что советник выглядел молодым мужчиной с лукавым взором, 30 с лишним лет, Селяню было прекрасно известно, насколько на самом деле силен его наставник, раз мог управлять монастырем Хуанцзи. И в предсказании судеб первый советник государства Синьлэ, Мэй Няньцин, во всем мире не имел себе равных. Селянь же обучался у наставников магии и фехтованию, но никогда не пытался перенять навыки предсказания у главного наставника. Лишь по той причине, что сам советник говорил: предсказание — искусство странников, а ему, как драгоценному наследнику престола, нет нужды обучаться подобным вещам. Кроме того, сам принц не питал интереса к предсказаниям, поэтому даже поверхностно не изучал вопрос. Но вот если за дело брался советник, можно сказать наверняка, результат окажется безошибочным. Прошло какое-то время, советник все высчитывал, и его лоб покрывался холодным потом все заметнее. Он пробормотал: «Неудивительно». Неудивительно, что он нарушил ход церемониального шествия, а темные духи, лишь заслышав его запах, впадают в безумство, и даже пожар во дворце Синьлэ. Это же просто, Селянь, просто, что советник стер со лба холодный пот и вдруг отшатнулся прочь от мальчика. «Ваше высочество, вы даже не представляете, кого вы привели с собой на гору. Этот ребенок — страшное создание, он отмечен судьбой одинокой звезды, несущей беды и разрушения. Темные твари более всего тянутся к таким. Кто его коснется, того ждут несчастья, а кто поцелует, тот не жилец». Едва он это сказал, раздался громкий крик, Хунхунэр вскочил и набросился на советника, врезавшись в него головой. И хотя голос его звучал слабо и по-детски, крик полнился гневом, будто вся его боль и безграничное отчаяние выплеснулись наружу. Присутствующие содрогнулись в душе от этого крика. Тело мальчика с ног до головы покрывали раны, и все же он неустанно брыкался и пинался, похожий прямо-таки на озверевшего бешеного пса, поистине чрезвычайно свирепого. Наставники схватили ребенка, а советник, то и дело отступая прочь от него, воскликнул: «Сейчас же прогоните его с горы. Никому не прикасаться к мальчишке. Я говорю вам, это создание с ужасной судьбой, к нему нельзя даже притрагиваться». Наставники тут же поспешили отбежать подальше от мальчика, Му Цин и Фэн Синь же не знали, как следует поступить. Видя, что все вокруг убегают от него, как от ядовитой твари, ребенок замер и тут же стал набрасываться на них с еще большим остервенением, кусаясь, царапаясь и крича: «Нет! Это не я! Не я!» Как вдруг пара рук обвила его со спины, заключая в объятия. Над головой ребенка раздался голос: «Это не ты. Я знаю, что не ты. Ну все, не плачь. Я знаю, это не ты».
Малыш тесно поджал губы, неотрывно глядя на белоснежные рукава, которые обнимали его за пояс. Он держался очень долго, но в конце концов не выдержал. Из огромного широко распахнутого черного глаза ручьем полились слезы, мальчишка громко разрыдался. Селянь прижал его к себе и уверенно произнес: «Ты здесь ни при чем. Это не твоя вина».